такому меня жизнь точно не готовила. Здесь я беспечно надеваю белые шорты, потому что еще не знаю, что меня ожидает дальше. Второй класс поезда в Шри-Ланке, где, черт побери, мое шампанское. Занимаю единственное свободное место в коридорчике, ну, хотя бы циркуляция. Села на вот эту штуку между вагонами и просто молю Бога, чтобы, не дай Бог, эта хрень не упала. Но странный голос, неужели я уже в раю? И, наконец, последний поезд от Коломбо до Негомбо, который 30 километров ехал практически 2 часа со всеми остановками. Отличная такая разминочка перед обратной дорогой.